Добро пожаловать на мой канал. С вами Валентина Лыкина. В этом видео мы с вами свяжем простую авоську. Принято считать, что эта сумка исключительно для похода в магазин за продуктами. Но на самом деле это не так. Ее можно прекрасно использовать для похода на пляж, прогулок или тренировок. Она очень вместительная, вяжется просто, поэтому справится даже новичок. Ручки можно использовать вязаные или уже готовые кожаные. Размер сумочки следующий. Ширина дна 7 см. В сложенном виде высота сумки 32 см. Ширина ее тоже 32. Можно регулировать размер за счет набора воздушных петель. Но очень важно набирать четное количество петель, чтобы в дальнейшем у нас вот этот рисунок сошелся и не оказалось лишних петелек. Длина ручки у меня получилась 68 сантиметров в нерастянутом виде. Если мы нагружаем сумочку, то они растягиваются до 73-75 сантиметров. Для вязания такой сумочки мне потребовалось 560 грамм шнура карамель. Это полиэфирный шнур с добавлением кашмелона. Вес такого моточка 200 грамм на 75 метров и ширина ниточки 5 миллиметров. Цвет тимьян, но он совершенно не передается на камеру. Зеленый, зелененький такой красивый оттенок. Для вязания из этого шнура вам также потребуется крючок номер 6. Можно использовать больше, можно меньше. Смотрите на вашу плотность вязания. Я не хотела делать слишком плотной эту авоську, поэтому взяла крючок номер 6. Дополнительно вам понадобится свеча, если вы выбрали полиэфирный шнур, ножнички, а также маркеры для того, чтобы выполнять здесь разметку. Где приобрести данные материалы, ссылочку я для вас оставлю в описании. Там же вы найдете промокод на скидку 5%. Ну и давайте приступим к вязанию. Прежде чем мы приступим к вязанию, я бы хотела напомнить вам о очень важной детали, это подача нити. То есть вы устанавливаете в моточек спицу или шпажку, устанавливаете либо в установку, либо в корзинку, для того, чтобы подача нити у вас была следующая. Когда вы вяжете, у вас моточек вот так раскручивается. Ни в коем случае не тяните вот с этой стороны. Тогда у вас закрутится ваша ниточка, и это будет препятствовать вашему идеальному вязанию. Установили моточек должным образом. В самом начале мы набираем цепочку из 24 воздушных петель. Первый узелок вот этот мы не считаем. И набираем всего 24. Как набираются воздушные петли, я уже показывала в одном из обучающих видео. Ссылочка для вас будет оставлена в описании. Когда набрали 23 воздушные петли, то 24 набираем очень плотно, то есть гораздо плотнее, чем мы набирали предыдущие петельки. И на 24 нам необходимо за крайнюю ниточку зафиксировать маркер. Теперь мы делаем столбик подъема, делаем воздушную петлю, обворачиваем ее рабочей нитью, вот таким образом, укладываем рабочую нить на пальчик, захватываем и провязываем еще одну воздушную петлю. Так мы сделали подъемный столбик. Далее мы будем вязать вот за эти дужки, если мы цепочку переворачиваем, видим их. И ориентироваться будем на маркер. Делаем накид, находим эти дужки, вот он у нас здесь находится маркер. За эту дужку мы не вяжем, вяжем за следующую. Ввожу крючок под дужку, захватываю рабочую ниточку, вытягиваю. Сейчас у меня на крючке рабочая петля, накид и вытянутая петля. Захват рабочей нити, провязываю через 2. Сейчас у меня на крючке осталось 2 петли. Опять захват рабочей нити и провязываю еще через 2.
Так вяжутся столбики с одним накидом. Опять накид, переключаюсь на следующую дужку, вот она, ввожу под нее крючок, захватываю рабочую нить, вытягиваю. Сейчас у меня на крючке 3 петли. Захват рабочей нити провязываю через 2, опять захват рабочей нити и еще через 2. Так мы вяжем всего 24 столбика. Первый подъемный мы тоже считаем. Он первый, второй, третий и так далее. Всего необходимо провязать 24. То есть сколько у нас воздушных петель в цепочке, столько столбиков мы должны сейчас провязать. Как вы помните, последний узелок нам необходимо распустить. И пока что мы его не затягиваем. В крайнюю точку, то есть последнюю петлю, необходимо провязать всего 6 столбиков с одним накидом. Первый у меня провязан. Я провязываю второй. Провязываю третий в эту же точку. Четвертый. Пятый. И остается провязать последний, шестой. То есть всего в эту одну точку я провязала первый, второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Теперь это гигантское отверстие необходимо затянуть. Я вот так подтягиваю. Затянуть его нужно максимально, для того, чтобы в дальнейшем здесь не образовалось отверстие. Далее эту ниточку мы вяжем при провязывании с этой стороны. Далее делаем накид, находим, вот она, петелька следующая. Если с этой стороны мы захватывали одну ниточку, то с этой стороны у нас уже будет захват двух нитей, плюс еще вот эта ниточка. Так мы провязываем за вот эти верхние петельки. И столбиков с этой стороны у вас должно быть тоже 24. Как мы считаем? У нас получается с этой стороны один столбик, и с этой стороны в эту петлю провязан тоже один столбик. А здесь у нас остается 4, которые мы добавили на закругление. Поэтому считаем мы вот с этой точки. С этого столбика 1, 2, 3 и так далее всего 24. Сейчас я провязываю 23 столбик, делаю накид, и теперь мне нужно подхватить последнюю петельку и провязать 24. Как вы помните, вот здесь мы повесили маркер, и повесили мы его с этой как бы стороны. Значит, переворачиваем, видим, вот она петелька, вот она, и за вот эту ниточку мне необходимо ввести крючок. Вот таким образом. Захватываю здесь рабочую нить, протягиваю ее и провязываю 24 столбик. Маркер я снимаю, он мне здесь пока что не нужен. И теперь мне необходимо на вот это закругление провязать всего 6 столбиков, но с этой стороны я вот один провязала, и с этой стороны вот он последний провязала. То есть здесь мне осталось довязать 4 столбика в одну точку. И я их провязываю. Провязываю первый. Далее провязываю в эту же точку второй. Провязываю третий. Все вяжем в одну и ту же точку. И провязываем последний, четвертый столбик. Теперь нам необходимо закрыть этот ряд. Мы вытягиваем эту петлю, находим первый столбик, и вот он второй столбик. Между ними сверху вот такая петелька, под нее с обратной стороны я должна ввести крючок, захватить вот эту вытянутую петлю,
протягиваем ее. Теперь мы сделаем следующее. Раздвинули эту петельку, руку продели, и через эту петлю мы должны вязаное полотно протянуть. Вот так это все получается. И теперь я тяну за рабочую ниточку, а эта петелька у меня подтягивается. Ее нужно сейчас хорошо расправить и затянуть. Вот так. И вот так все это получается. Теперь необходимо пересчитать ваши столбики. С этой стороны, вот с этой, у вас должно быть 24. С этой стороны должно быть тоже 24. А на этих закруглениях 4 столбика. И здесь 4 столбика добавилось. В одну точку мы здесь провязали 6. И здесь в одну точку провязали 6 столбиков. Это очень важно, так как в дальнейшем вязании у нас будут прибавки. Количество прибавок будет четное, и на выходе по овалу должно получиться четное число. Вяжем второй ряд, и здесь нам в первую очередь необходимо нанести разметку следующим образом. Находим ту область, где мы в одну точку провязывали наши 6 столбиков, находим первый, вот он, и перед ним повесим маркер. Первая петля, вторая, третья, четвертая, пятая, и вот она шестая. Сюда мы тоже фиксируем маркер. С этой стороны мы делаем все то же самое. Нашли первый столбик, фиксируем перед ним на петлю верхнюю маркер, считаем первая, вторая, третья, четвертая, пятая, и вот она шестая петелька, и сюда фиксирую маркер. Приступаем к вязанию. Находим ту точку, где мы завершили вязание. Вот здесь. Вот она петелька, и идет сюда рабочая нить. Вот она, эта петля. Вот под нее я ввожу крючок за 2 ниточки. То есть здесь у нас 2, и здесь еще одна. И сверху у нас будет, видимо, 2 нити. Захватываю рабочую ниточку, вытягиваю ее и повторяю ту же манипуляцию, что и в этом случае. Делаю воздушную петлю, обворачиваю рабочей нитью эту петельку, укладываю рабочую нить на пальчик, захват рабочей нити и провязываю воздушную петлю номер 2. Подъемный столбик такой, он будет провязываться во всех последующих рядах. Теперь помним, что у нас здесь в конце будет прибавка, так как здесь висит маркер. Далее мы вяжем в каждую вот такую верхнюю петельку столбик с одним накидом. Довязываем до маркера. На закруглении мы будем провязывать следующим образом. От маркера до маркера здесь у нас всего 6 точек. В каждую из них мы провяжем по 2 столбика с одним накидом. Снимаю маркер, делаю накид, ввожу крючок в петлю и провязываю столбик. Далее опять делаю накид и ввожу крючок в эту же точку. Провязываю второй столбик с одним накидом. Теперь фиксирую маркер обратно между вот этими прибавками. Далее делаю накид и уже в следующую точку провязываю точно такие же 2 столбика. Так я довязываю до маркера. Здесь у меня получается 6 точек. Довязали до маркера. Это у нас уже 6-я точка. И здесь мы провязываем также 2 столбика в одну точку. И также возвращаем сюда маркер между этими столбиками. Вот таким образом. Так у нас получилось провязать на закруглении. Вот она у нас первая прибавка, вторая, третья, четвертая, пятая и шестая. Всего 6. Далее мы довязываем без прибавок, также за верхние вот эти петли. Довязываем до следующего закругления. Здесь мы повторяем все то же самое, что и тут, на этом закруглении.
В самом конце напомню, что здесь у нас должна быть прибавка. Первый подъемный столбик — это первый. И сейчас я провязываю второй столбик в эту же точку. Вытягиваю эту петлю и закрываю этот ряд так же, как я показывала ранее. Вяжем третий ряд. Здесь мы делаем все то же самое, что и в предыдущем ряду. Ввожу крючок там, где у меня завершилось вязание, захватываю рабочую ниточку, провязываю воздушную петлю, обворачиваю рабочей нитью эту воздушную петлю и провязываю еще одну. Теперь мы вяжем столбики с одним накидом до маркера. Там, где у нас висит маркер, мы его снимаем. Он нам здесь больше не нужен. И в эту точку мы провязываем 2 столбика. Таким образом, делая прибавку. Провязала. Далее у нас идут одиночные, их всего здесь 9 петель. Довязываю до следующего маркера без прибавок. Там, где висит маркер, мы его снимаем и в эту точку провязываем так же, как и с этой стороны, 2 столбика в одну точку. Провязываю первый и провязываю второй. Далее мы продолжаем вязание без прибавок, довязываем до первого маркера. Здесь мы провязываем 2 столбика, опять одиночный, и вот здесь в конце провязываем тоже 2, то есть один здесь провязан, и довязать необходимо второй. Закрываем ряд и переходим на вязание следующего. Четвертый ряд мы вяжем без прибавок на протяжении всей нашей заготовки. Мы провязали 4 ряда, и теперь переходим на вязание сетки. Как она вяжется? Мы делаем такой же подъемный столбик в самом начале. К этому столбику мы должны сделать одну воздушную петлю, накид. И теперь в основании необходимо найти следующую точку. Вот она следующая, ее мы пропускаем. Перемещаемся далее, пропустив одну, ввожу крючок, захватываю ниточку и провязываю столбик с одним накидом. Далее мы вяжем промежуток, воздушную петлю, накид, перемещаемся в следующую точку, пропускаем, в следующую вяжем, пропустив одну петлю основания, мы провязываем столбик с одним накидом. И вот так это получается. Опять воздушная петля, накид, петлю основания пропускаем, следующую вяжем. Так мы довязываем до конца этого ряда. Довязали, когда до конца ряда, у нас здесь обязательно должна быть одна петля промежутка. Здесь я провязала столбик с одним накидом, делаю промежуточную воздушную петлю. И теперь мне необходимо закрыть ряд. Вот эту петельку я вытягиваю. Делаем все точно так же, как и в этих рядах. Только здесь необходимо найти, вот он, первый столбик. У него вот она, первая воздушная петля, перегородка и вторая воздушная петля. После нее идет промежуточная воздушная петля между первым и вторым столбиком. Вот под нее я ввожу крючок вот таким образом. И сюда мне необходимо захватить вот эту вытянутую петельку. Я ее захватываю и протягиваю. Протянула. Теперь я делаю все то же самое, что и в предыдущих рядах. Закрываем таким образом ряд и подтягиваем все эти петли. И вот так все это выглядит. Вяжем следующий ряд, и все последующие ряды мы будем вязать одинаково. Нахожу точку, где завершила ряд. Вот она, это петля, которую протягивала. Значит, вот с этого столбика я должна начать вязание. Нахожу, вот она, первая воздушная петля,
вот эта перегородка, и вот здесь вторая воздушная петля. Вот в нее я ввожу крючок. С этой стороны у меня захвачено 2 ниточки, с этой стороны у меня захвачена 1 ниточка. Я захватываю рабочую ниточку, делаю воздушную петлю подъема, повторяю все то же самое, обворачивая эту петлю и делаю еще одну воздушную петлю. Далее у меня этот столбик провязан, и я провязываю воздушную петлю промежутка. Делаю накид, нахожу следующий столбик. Вязать мы будем за эти столбики. И ввожу крючок таким образом. То есть то, что мы здесь захватывали, это будет 1 ниточка только в этом столбике. Здесь я ввожу крючок в центр столбика. С этой стороны у меня 2 ниточки. И с этой стороны у меня 2 ниточки. Захватываю рабочую нить, вытягиваю, провязываю столбик, делаю промежуточную воздушную петлю, делаю накид, перемещаю в следующую, также ввожу в центр этого столбика, с этой стороны 2 ниточки и с этой стороны у меня тоже 2 ниточки. Так я провязываю все последующие ряды до той высоты, которая мне необходима. Я провязала необходимое количество рядов. Здесь у меня их 13. У меня закончился второй моточек шнура карамель. Я подсоединила уже 3. Высота сумки получается 30 сантиметров. И в том случае, если вы хотите не вязаные ручки, а кожаные использовать и уложиться всего лишь в 2 моточка, то необходимо вот этого узора решетка провязать не 13 рядов, а 11. Далее у вас 12 ряд вы вяжете вот такие столбики и выполняете в следующем ряду обвязку соединительными столбиками, так как я покажу далее в этом видео. Это в том случае, если вы хотите уложиться в 2 моточка и использовать кожаные ручки. Если вы хотите вязаные ручки, то мы делим сумочку пополам, находим серединку, вот она у меня серединка, в промежутке между этими столбиками. Я их сложила пополам и считаю, вот оно у меня первое окошко, второе, третье. И в 4 вот так за верх я повесила маркер. С той стороны я делаю то же самое и с этой стороны повторяю. Напомню, что с этой стороны и с изнаночной стороны количество столбиков у вас должно быть одинаковое. Разделили и давайте сверимся. Вот этих окошек у вас будет 9, то есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Если вас устраивает такая разметка, принцип вязания ручек независимо, хоть вы вот такое расстояние сделаете, одинаковый. Просто следуйте своим внутренним ощущениям, как вам сделать эту разметку, чтобы удобно было носить эту авоську. Там, где я завершила вязание, уже сделала подъемный столбик. Делаю накид. И теперь там, где у меня висит маркер и где была провязана воздушная петля между столбиками в предыдущем ряду, я ввожу крючок, захватываю ниточку и провязываю столбик с одним накидом. Далее делаю накид и перемещаюсь в ту точку, где я должна была бы провязать в этом узоре столбик. Я его точно так же провязываю. Далее у меня опять вот этот промежуток, где воздушная петля. Сюда я тоже провязываю столбик. Далее у нас опять в центр этого столбика. И так я вяжу до маркера. Там, где у меня висит маркер, я провязываю столбик. И теперь будьте внимательны, там, где сейчас мы будем провязывать последний столбик, я делаю накид, ввожу крючок в этот столбик, захватываю рабочую ниточку, вытянула, захват рабочей нити, провязываю через 2, и на данном этапе я должна снять крючок и на вот эти 2 петельки повесить вот таким образом маркер. То есть вынимаю крючок
и фиксирую маркер для того, чтобы эти петельки у меня не убежали. Теперь мы вернемся соединительными столбиками обратно. Там, где у меня вот висит маркер, вот сюда я ввожу крючок, захватываю здесь рабочую ниточку и ввожу в предыдущую петлю за верхнюю, за 2 ниточки. Захват рабочей нити провязываю через все эти петли. Перемещаюсь в следующую точку. Также за верхнюю петлю ввожу крючок, захват рабочей нити провязываю через все эти петли. Так я возвращаюсь обратно до той точки, где я начала вязание. Вот здесь я начинала провязывать, и вот предыдущая петля, куда я ввожу крючок, вот она будет у нас последняя. Теперь мы выполнили обвязку внутренней части, там где у нас будет ручка, и набираем цепочку из воздушных петель. Я набрала цепочку из 75 воздушных петель. У каждого это число будет свое. У меня в нерастянутом виде длина этой цепочки 58 сантиметров, но при вытягивании она получается примерно 75 сантиметров. Мне этой длины достаточно. Делайте столько воздушных петель, сколько вам необходимо для вашей ручки. Далее мы вот таким образом распределяем ее, чтобы зафиксироваться к этой области. Главное, чтобы эта цепочка не перекрутилась. Вот так я все здесь расправила. И теперь там, где у меня висит маркер, вот он. Здесь у меня была недовязанная петелька, я вот сюда ввожу крючок под вот эти петли, где у меня висит маркер. Маркер я теперь снимаю. Вот такая конструкция здесь у меня получилась. И теперь я захватываю рабочую ниточку и провязываю вот таким образом эту область. Вот так можно схитрить и сделать ручку. В дальнейшем здесь не нужно будет обвязывать и прятать хвостики, и у вас тут не будет никаких обрезанных ниточек. Далее мы делаем воздушную петлю. Я здесь сниму маркер, для того, чтобы он меня не отвлекал. И довязываю вот таким же способом до следующего маркера, вот до этой точки. Воздушная петля. Далее у меня идет в следующую точку просто столбик с одним накидом. Опять провязываю воздушную петлю, накид и опять перемещаюсь. Так довязываю до маркера. Ну а здесь нам необходимо повторить в этом промежутке все то же самое, что и мы делали с этой стороны. Вы также провязали столбики. Последний не довязываем и одеваем маркер на 2 петли. Провязывая соединительные столбики, мы возвращаемся в начало, там, где у нас висит маркер. Последний соединительный столбик мы провязываем перед вот этим столбиком, там, где у нас начинается вот это окошко. Это последний столбик. Далее мы набираем цепочку из того количества воздушных петель, которое у вас сделано на первую ручку. В моем случае 75. Расправляем набранную цепочку, вводим крючок под те петли, которые мы не довязали в самом начале, захватываем рабочую ниточку и провязываем через все эти петли. Делаем воздушную петлю и продолжаем вязать решеточку, как и с этой стороны в промежутке между областью, где мы формировали ручки. Довязываем до конца ряда и закрываем его. Теперь нам необходимо провязать столбики с одним накидом для того, чтобы сформировать ручку. Вот здесь я завершила вязание и смещаюсь в эту точку, то есть в предыдущую. Ввожу крючок, захватываю рабочую ниточку и формирую подъемный столбик точно так же, как я его провязывала во всех предыдущих
рядах. Делаю накид и ввожу крючок вот в этот промежуток, в следующий. Провязываю через 2 и останавливаю. Сейчас на крючке рабочая петля и 1 недовязанный столбик. Теперь я делаю накид, и там, где у меня вот здесь провязан соединительный столбик, вот в это отверстие, я ввожу крючок. Захватываю рабочую ниточку, не довязываю еще один, второй столбик. Опять делаю накид, и когда я вот смотрю на эту цепочку, вот она, первая воздушная петля, переворачиваю, и вот она, эта дужка от нее. Вот такая. Я под нее ввожу крючок, захватываю рабочую ниточку и не довязываю третий столбик с одним накидом. Сейчас у меня рабочая петля и 3 недовязанных столбика. Я захватываю рабочую нить и провязываю через все эти петли. Делаю накид и теперь вяжу на этой цепочке за вот такие дужки. То есть ввожу под дужку крючок и провязываю столбики. Так я довязываю до такой же точки с этой стороны, то есть там, где мне необходимо будет сформировать такую же убавку. В самом конце, когда мы так разворачиваем, вот она, последняя воздушная петля. Я делаю накид и за дужку ввожу крючок, не довязываю первый столбик, делаю накид, и теперь там, где вот здесь у меня первый соединительный столбик в обвязке провязан вот сюда, я ввожу крючок, захватываю рабочую ниточку и не довязываю второй столбик, опять делаю накид, и уже вот здесь в промежуток не довязываю третий столбик. Таким образом, у меня здесь такая же картина, как и в самом начале, где я вязала эту область. У меня рабочая петля и 3 недовязанных столбика. Я захватываю рабочую ниточку и провязываю через все эти петли. Далее мне необходимо провязывать согласно этому рисунку. Ввожу в центр крючок, захватываю рабочую нить и провязываю столбик, потом вот здесь в промежуток провязываю столбик, далее опять в столбик и так далее. Довязываю до участка, там, где мне необходимо сделать такую же конструкцию на следующей ручке, провязываю ручку. В конце опять повторяю такую же убавку, состоящую из 3 столбиков, провязанных вместе, и довязываю до конца этого ряда. Закрываем этот ряд следующим образом. Я нахожу, вот он столбик, состоящий из 2 воздушных петель, подъемный, и далее идет вот такая петелька. Вот под нее я должна ввести крючок с обратной стороны, вот таким образом. Сюда я захвачу петлю, которая у меня осталась, и протяну. Вынимаю крючок, и теперь можно либо продолжить закрытие ряда, как я показывала ранее, и обрезать ниточку, спрятав ее в полотно, либо мы выполняем обвязку из соединительных столбиков для того, чтобы зафиксировать вот этот край и чтобы у нас он не растягивался. Я нахожу, вот она, эта протянутая петля, вот эту петельку я одеваю на крючок, и вот такая конструкция у меня получается. Вот здесь у меня рабочая нить. Ее я захватываю и провязываю через все эти петли. Вытягиваю петлю, перемещаюсь в предыдущую петлю. Вот вязать мы будем вот за эти верхние петельки. Захват рабочей нити протягиваем через рабочую петлю и через отверстие. Теперь я вытягиваю эту петельку до следующей точки, ввожу крючок под верхнюю петельку, захват рабочей нити и провязываю через все эти петли. Так мы довязываем до конца этого ряда. Довязали до конца ряда. Вот здесь у меня первый соединительный столбик. Значит, я обрезаю ниточку,
вытягиваю ее полностью, завожу крючок под первую петлю, захватываю сюда хвостик обрезанный и возвращаю его туда, откуда он вышел, под верхнюю петлю, в центр петли, откуда вышла эта ниточка, и сюда же ее возвращаем. Обрабатываем этот хвостик огнем и прячем эту ниточку в полотно. Пришло время оценить этот мастер-класс, потому как ваша авоська полностью готова. Остается лишь выполнить ВТО, чтобы расправились все петельки. Как это сделать? У меня на канале есть видео, ссылочка для вас будет оставлена в описании. Подписывайтесь на мой канал и не пропускайте новые мастер-классы. И если вы вяжете по моим видео, присылайте свои работы, отмечайте меня в Инстаграм или указывайте хэштег, который я оставлю для вас в описании. Мне очень интересно, что же у вас получилось. Благодарю за ваше внимание. До новых встреч!